Доброго времени суток! Приветствую вас на канале Наиля Таро. Благодарю за поддержку канала. Сегодня у нас будет отливочка на тему «Гремит, стучит, торопится». Какие события хотят ворваться в вашу жизнь, да? Вот, посмотрим, что это за события. Попросим хороших событий, да? Пусть они к нам бегут, сломя голову. Ну, тут смотрите, придется какой-то, знаете, для вас очень важный делать выбор. Голова аж раскалываться от этого выбора будет. Не в том дело, что вот какой-то такой тяжелый выбор, да, и этого хочется, и того, а выбрать нужно что-то одно. Вот. Вот, ага, человек работает как будто вот. Кому-то могут предложить 2 места работы. Вот. Будете выбирать сюда или туда пойти. Хотеться будет и туда, и сюда, между прочим. Будете определяться. Птичка, да, сидит, и вот около этой птички... Интересно, как... Около этой птички, да, большущий мешок вот с монетками. Рядом с ней черепаха. Вот эта вот птичка из вот этого мешка достает по одной монетке. Вот у нее она одну достает, да, мешок-то большой. Вот эта черепаха может говорить о том, что, как вам сказать, есть какая-то сумма денег, либо прибыль, да, которую вы не можете взять сразу. Вот как будто бы это все дело замедленное, да, и по чуть-чуть только можно брать. Ну ладно, все равно же брать, не отдавать, да. Тут еще девочка маленькая сидит, рядом с ней собачка. Может быть, кто-то из детей тут будет просить какое-то животное, тоже не первый раз выходит. Ух ты, в любовной сфере, смотрите. Мужчина прям, да, в руках сердечко держит. Вот. Для мужчины это вы сами можете в кого-то влюбиться. Вот. Новое знакомство, скорее всего, человек, знаете, скорее всего, издалека будет. Чувства прям вспыхнут, да. Еще для вас тут приготовили, знаете, такие какие-то прикольные знаки. Новые ворота какие-то, в которые нужно будет войти. Но вы почему-то будете бояться. Вот такое ощущение, что человек вот прям руки кусает, как боится, да. Мы, конечно, посмотрим на обратной стороне, что это значит. Но тут, смотрите, рядом еще один человек, да. Вот он как раз-таки туда и приглашает. Какое-то будет новое приглашение куда-то, куда вы будете прям-таки бояться идти. Я здесь пока что ничего страшного такого не вижу. Но это прям будет, знаете, вот-вот. Очень скоро вам придется вот в такую ситуацию попасть. Много работы будет, очень много. Человек прямо аж рот раскрыл, да, и перед ним вот, знаете как, вот особенно говорю для тех людей, кто, к
примеру, у кого сидячая работа и кому приходят люди. Вот. Друг за другом прям люди будут идти. И, между прочим, с неплохими какими-то новостями. Не знаю, с чем это связано, что такая за работа. Может быть, у кого-то, вот, например, не знаю, в бизнесе был застой, к примеру, да, пойдет что-то. Работы будет много у всех. С другой стороны вышел огромный муравей. В общем, придется как-то потрудиться вот в ближайшее время, но тут рядом рыбины выходят. Денежки будете получать. Какие-то еще. Вот в ближайшее время еще можете получить подарок от какого-то человека, от кого даже не ожидали получить, к примеру. Вот у кого-то кто-то свататься придет, у кого-то дети, да, взрослые, могут прийти свататься. Тут еще, знаете, вот будет какое-то такое важное мероприятие семейное, да? Вот много людей может приходить, что-то с собой приносить. И все, знаете, это как-то вот больше похоже на то, что вот это все делается, потому что традиции вот такие. С традициями что-то связано, между прочим. Там я не говорю, что это будет просто там юбилей, там какой-то, нет. Это больше похоже на то, что вот по традиции вот так должно быть, по традиции вот так. Вот такое что-то вот будет. Но тут говорят о хорошем получении денег. Еще тут, да, известие будет от человека, с которым уже долго не общались, к примеру, да. Вот у кого-то, вот бывший кто-то захочет вернуться, даст о себе знать. Тут еще могу сказать, что если это, например, не ваш кто-то бывший, да, кого вы там на порог пускать не хотите, а другой человек, с которым вы давно не общались, может быть, поругались, недопоняли друг друга или еще что-то такое. Простите. Вот. Человек может на примирение прийти, в общем, сказать, что там соскучился, долго не общались. Вот какая-то такая теплая беседа будет. Но тут, знаете, еще приглашение будет вот у вас куда-то, много таких вещей. Там, где будут стоять большие-большие блюда. Ну, вот что-то типа кастрюль, больших блюд. Не простая, например, это посуда фарфоровая, да? А что-то такое железное, большое. Я не знаю, с чем это связано. Отпишитесь, у кого там, что там интересно мне. Вот люди танцуют, да? Мужчина в виде уточки вот на этих женщин танцующих смотрит. Ну, хорошая отливка. Здесь много получения денег. Здесь у нас есть еще цветы огромные, да? Что-то приятное будет. Может быть, что-то с ароматами связанное. Может быть, кому-то духи подарят. Так, еще у нас тут огромнейший кубок, да? Вот будет
какая-то крупная сумма денег, либо вот что-то такое очень сильно крупное, да, вот о чем нужно будет вот подумать 100 раз, брать, не брать. Вот в бочке меда там есть ложка дегтя. И, между прочим, вот людей очень много вокруг этого кубка, да. И люди все будут думать и смотреть, какое вы примете решение. Интересно, да? Все вот прям ждут, как же вы поступите. Что это такое за поступок у вас, интересно? Дорога тут есть даже две. Одна дальняя, одна поближе. Дальняя дорога, скорее всего, деловая. Вот эта вот деловая поездка еще может вот либо деньги это, либо бумаги. С бумагами связанная какая-то. Будет удачная будет поездка. Вот птичка, да, человек, скорее всего, не совсем трезвый. Тут змея. Со спиртным будьте поаккуратней. Еще, знаете, вот здесь вот как будто бы вот, как вам сказать, в принципе, змея на эту птичку смотрит. Либо из-за болезни, либо вот из-за пьянки какой-то. Можете какое-то известие не получить. Вот. Все, что мы сейчас говорим, это прямо уже скоро будет на пороге, да? Так что будьте поаккуратнее. Очень много сердечек в отливке. Всевозможные примирения, знакомства, я не знаю, возвраты прошлых там товарищей, новые люди, да, будут приходить. Много таких событий будет. Но все, в принципе, тут позитивное. Не хотите, отправьте восвоясь, хотите, примите. Тут и интимного плана будут приключения, тут ой-ой-ой. Это, знаете, вот еще будет запланировано как какое-то важное очень дело, которое в дальнейшем вырастет во что-то большое, будет что-то особенное такое начато. Между прочим, вот с каким-то человеком в паре это все будете делать. Ну вот. Предупреждаю, работы будет много. Вон пчела летит, да, там муравьи всевозможные, но везде рядом рыбы. Вот так что работать нужно будет много, но и, соответственно, отдача будет хорошая. Здесь жар птицы еще есть большущая, да. Будете прям себя чувствовать вот, комфортно, уютно, не знаю. Красавицей будете себя чувствовать. Может быть, салоны какие-то будете посещать. Может быть, поэтому еще на вас так люди все пялятся, да? В общем, отличная отливочка получилась. Мне прям очень понравилось. Всего доброго, хорошего. Пока-пока.